Более 1500 вкладчиков Дигбанка не попали в список тех, кто получит страховку. Всего на их счетах находилось свыше 850 миллионов рублей. Выяснилось, что их вклады не были внесены в официальную базу данных. Сегодня несколько десятков человек вышли на пикет к правительству республики. Они обратились к руководству Северной Осетии с просьбой помочь им вернуть деньги. С пикетчиками по поручению главы республики встретился вице-премьер Азамат Хадиков. Он подчеркнул, несмотря на то, что правительство не имеет права влиять на банки, они обязаны обеспечить людей необходимой информацией. В принципе, по тем вкладчикам, у кого есть на руках документы, подтверждающие законность их вклада, принимается решение о выплате. Ну, для решения вопроса нужно какое-то время. Мне кажется, что нужно потерпеть еще неделю, может, дней 10. И тогда уже окончательные списки будут переданы в банк-агент, которым является Россельхозбанк. Победителей чемпионата мира по вольной борьбе, завершившегося в Ташкенте, встретили в аэропорту Беслана. В составе сборной страны сразу два представителя нашей республики стали обладателями золотых медалей. Сослан Рамонов и Хетак Цаболов на дебютном для себя чемпионате мира продемонстрировали высочайший класс и заслуженно взошли на верхнюю ступень пьедестала. Сборная России заняла первое общекомандное место, завоевав 5 медалей высшей пробы. Помимо наших борцов отличились Денис Царгуш, Абдулрашид Садулаев и Абдусалам Гадисов. А самый титулованный из ныне выступающих вольников, пятикратный чемпион мира Хаджимурат Гацалов, на этот раз довольствовался бронзой. Стоит отметить и серебряную медаль Хетага Газюмова, выступающего за Азербайджан. Как сказать, как готовились, я думаю, так и результат показали. Сборы у нас проходили очень тоже серьезно, к этому мы шли, и не первый раз сборы проходят. И готовились очень серьезно, это не какой-то там простой слабый чемпионат мира. В Северную Осетию по приглашению Ларисы Гергиевой вновь приехал французский режиссер Ален Маратра. Если в первый приезд он провел мастер-класс для артистов и режиссеров, то теперь у Алена особая миссия. Он работает с труппой Дегорского театра над гениальной комедией Мольера «Дон Жуан». У режиссера особый подход ко всему. Он видит в актерах невероятный потенциал, шутит, что каждый похож по мощности на Формулу-1, но предстоит много работы, чтобы сделать что-то большее. Вместо силы и напора больше чувственности. Чтобы достучаться до зрителей, сначала нужно достучаться до актеров, считает мастер. Для этого Ален Маратра использует методику Питера Брука, учеником которого он является. Здесь словно создается особый мир взаимоотношений актеров и взаимоотношений между текстом, актерами и аудиторией. Это пьеса «Дон Жуан» Мольера. Мы говорим о многих вещах. Мы говорим о людях, которым не хватает любви, о людях, борющихся с любовью, о людях, мечтающих любить. И это очень странная вещь, потому что все используют это слово – любовь. Но любовь – это нечто большее. Все это очень интересно описывается в Дон Жуане, потому что с Гонорель, Дон Жуан, Эльвира, Командор – все эти люди произносят одно и то же слово, но с разным смыслом. Для определенных людей любовь может означать брак, но также можно любить мясо, и мы используем одно и то же слово. Поэтому для меня это очень важно. Я знаю, в Осетии очень сильны традиции взаимоотношений мужчины и женщины. Они не так распространены в таких городах, как Москва или Санкт-Петербург, и еще меньше в Европе. И это очень важно. Я думаю, это заинтересует осетинскую публику. Жизнь и поэзия одно. Под таким девизом в юношеской библиотеке прошла встреча с поэтом Тимуром Кибировым. Лауреат Российской национальной литературной премии приехал на малую родину. Воспитание в осетинской семье обусловило многие свойства не только характера, но и стихов, отметил Тимур Кибиров. Читателям представили более 20 книг автора. Поэт почитал свои лучшие произведения и ответил на многочисленные вопросы поклонников. В Северной Осетии проходит чемпионат по мини-футболу среди команд МЧС. В турнире принимает участие 8 команд МЧС России Северокавказского регионального центра. В каждой команде по 5 человек. В течение 2 дней они будут оспаривать звание сильнейшего коллектива ведомства. В прошлом году матчи проходили на территории Кабардино-Балкарии. На этот раз пальму первенства передали Северной Осетии. Мини-футбол – один из 6 видов спорта, которые входят в спартакиаду. Среди спасателей также проходят соревнования по легкой атлетике, плаванию, пожарно-прикладному и спасательному спорту. По итогам состязаний лучшие команды войдут в сборную, которая представит СКФО на всероссийских соревнованиях. Такие спортивные мероприятия с участием сотрудников МЧС проводятся ежегодно. Есть, конечно, немножко и фавориты, есть и команды послабее, как по прошлым 2 соревнованиям. Фавориты были Республика Дагестан, Кабардино-Балкарская республика, Ставропольский край.
Команды-победительницы получат дипломы, кубки, лучший вратарь тоже будет отмечен, лучший нападающий будет отмечен. Ну и плюс еще дома своими правами начальник главного управления поощряет своих спортсменов, своих сотрудников.